Я всех приветствую, поздравляю с наступлением полноценной весны. В эти выходные мы открыли сезон на воде, и в связи с этим хочу поделиться впечатлениями от нашего нового плавсредства. В прошлом году у меня появился бюджет на покупку лодки, и, изучив вопрос, я решил остановиться на двухместной надувной байдарке. Дело в том, что у нас на Дальнем Востоке данный вид вообще не распространен, как бы и я тоже. Лишь начав плотнее изучать вопрос, что существует, только тогда как бы узнал о существовании подобных лодок. В моем мире до этого существовали лишь обычные надувные лодки ПВХ или резиночки, рафты и катамараны. Причем рафт и катамараны как бы сложность, габариты, вес не очень подходили, а у лодок как бы отсутствие самоотлива. И вот после изучения матчасти в период новогодних скидок я уже выбирал между двумя моделями. Это вот Extreme Canyon и Odyssey. Ну, по итогу в бюджет 50 тысяч я все же остановился вот на данной модели. Первые метры пройдены. Ваши первые ощущения? Она очень интенсивно рулится. Буквально один грибок, и тебя разворачивает в другую сторону. Буквально ты когда хочешь, она не разворачивается. Когда не хочешь, она уже там развернулась 300 раз на 360 градусов. Ну, а у меня как бы сразу первое. Это посадка. То есть я только сел и сразу задница в воде. То есть, да, то, что у нас предлагается, вот это сразу в луже. Ну, что я думаю? Если вот это у нас крепление спинки, вот, то это как бы далековато сюда. Здесь уже баллоны не такие, то есть я подтапливаю, соответственно, вода поднимается, да, то есть не хватает регулировок, чтобы спинка могла, ну, вот они пяточные упоры, вот мои ноги при закреплении спинки на штатное место. То есть вот здесь прям, если допустим, по каталогу смотрел, да, то там есть еще две петли вот здесь, и, соответственно, спиночка двигается. Здесь как бы такой возможности нет, ну вот считаю недоработкой. Там птица вот эта летает. Где? Да там черный какой-то, не знаю, гриф. Я не знаю название птиц. У меня там ласточка была. А по биологии у тебя что? По биологии у меня 2 место в школе. По олимпиаде. Да. Это еще города не было. Я думала, да, правда, а не правда. Аист. Ну да. А разве не у аистов такие белые были, а черные? Это там как белая полная. Нет, цапля серая. Она и называется серая цапля. Не, ну вот это бакланы, скорее всего. Это голубой пакетик. Здорово. Хорошее объяснение. Да. А это если поверху переполнится, потечет. Утки. Весна. Еще одним первым впечатлением, еще до спуска ее на воду, оказались, конечно, размеры. Просматривая характеристики, глядя в видео, фотографии, как-то этого не ощущалось. И лишь развернув пришедшую посылку, расстелив ее в комнате от стены до стены, ты понимаешь, да, байдарка, 5 метров. И при одинаковом весе, с Уфимкой, с Онегом и 17 килограмм,
Все-таки резинку можно компактно свернуть, положить в обычный рюкзак и добить ее вещами, снаряжением на 2 дня. Здесь с ПВХ большой плотности, ну никак ты ее не сложишь, придется пользоваться штатным рюкзаком. Ну а тут возникают определенного рода сложности. А кто это? Это медведь. А вот ты думаешь, что это медведь? Это медведь. Там цапля. Там цапля. И еще какие-то маленькие лапки. Утка, наверное. Вот это его передняя лапа, вот это задняя. Наоборот. Да, задняя. Задняя как ступня. Передняя. А это вот в честь чего нас так повернуло? Ну и в целом первые впечатления, конечно, положительные. Как она себя поведет на дистанции, что будет показывать на более веселых реках, это все увидим, посмотрим. Ну а пока я доволен. Все за нами едут. Отлично. Ну что, основные впечатления? Ну, в данный момент ноги чуть-чуть подзатекли, бегать больно. Непривычно.